Желаю вам доброго дня! С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов, речь, тело? Ну-ка, быстро скрестите руки на груди. Вы заметите, что правая рука легла поверх левой, или наоборот, и что иное положение, коль скоро вам удастся его изобразить, кажется абсолютно неудобным. Если правая рука лежит сверху, вы отстаиваете собственное «я», так, как это стал бы делать ваш отец или мужчина в целом. То есть скорее более агрессивным и авторитарным образом. Если же господствующее положение занимает левая рука, ваша манера защищать внутреннее пространство совпадает с материнской или женской вообще. Вы будете более настроены на консенсус, либо уклоняясь от конфронтаций, либо откровенно избегая ее. В будущем больше тестов, которые помогут нам узнать больше о самих себе. Подпишитесь на канал, ставьте лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. И вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Далее психоанатомический словарь. Изучаем каждую часть тела и ее психические характеристики. Всех благ, дорогой зритель! Обретем суперспособность!